Всем привет! Я тут кушаю молочный суп, уже ем в самом разгаре. Пирожок, ну как бы я уже подъела. Пирожок тоже откусанный, видите? И чай попитый. У меня молочный суп, лапша, то есть молоко сваренное, пирожок с мясом, как беляш, и чай с лимоном и малиной. Точно, давай им разговаривать, применяя какие-нибудь лексические выражения и фразеологические модули. Я уже делала все уроки. Сейчас 9:41. Я встала в 8. Сделала уроки. Любишь меня? Всем приятного аппетита. Чё молчишь-то? Фу, ничего не поняла. Дамы и господа, сейчас Екатеринбургский мужской оперный театр «Муж опера» специально для театра крупного зрителя представляет оперу «Три толстяка». Эпиграф. Вышел тенор на крыльцо, пить куриное яйцо. Я скачала такую интересную игру, правда ли действие. Очень интересно, поэтому я с кем-то хочу уже поиграть. Снять видосик. Я даже китайский на завтра сделала. Все очень элементарно, Ватсон. А вот эти вот все иероглифы мне нужно выучить. Сами посмотрите, сколько это. Вот они все. Пам-пам-пам. И которые выглядели у меня желтеньким, то эти я еще выучу. Когда я их выучу уже. Фух, я уже доелась. Я уже, знаете, сколько ем? Я уже, знаете, сколько видео переснимала? Потому что все не получалось, то ли я забывала, что я говорила. Поэтому я уже наелась. У меня уже вот столько было молочного супа. Где? Вот столько. Ну, почти полное. Боже. И 2 беляша у меня было. Не хочу, потому что сладкий суп. Чай с лимоном и малиной — это просто бомбезно. Это самое вкусное, что есть на земле. Это кисленько. Это сладко. А чай сладкий, ой, кислый. Насморк идет, и все, не могу. Дос говорю. Я не буду это есть сладко сильно. Еще и кашлять начала. Пирожок и чай я допью, пожалуй, и доем. Мне сейчас так было плохо, я просто давилась и могла. Кашель невыносимый. Я как киска. Господи, господи. И что топлю, а это тоже чуть-чуть попозже даем. Ну, здесь прям плохо все. Аж слезком.
подождите. Чай попью и все. Я попозже не могу уже ничего делать. Не знаю, что я сейчас буду делать. Потому что еще довольно-таки рано. И мама придет у меня не скоро. Вот, товарищ милиционер, прихожу я после тренировки, а шкафчик пустой. Я вообще на штангу подсел, я на фитнес вообще реально подсел. Сижу сейчас в ВК. У меня с ней но мы расстались, ты не в курсе. С недавних пор Аня мамочка-одиночка, и больше ничто не мешает ей жить активной. Кстати, ребята, я не собираюсь сейчас делать это видео про Фикс-прайс. Я, может, сейчас вам просто... Нет, не буду вам ничего показывать, я вам потом сделаю отдельное видео про Фикс-прайс ко Дню Святого Валентина. У меня уже есть три вещи. Очень интересно. И хорошо, что я сейчас камеру вот так именно поставила, потому что там не видно. Господи, что тебе так плохо, а? Прям носом. Больно даже. Ненавижу болеть. Дающий вас новогодний мусс и отборная свежая клубника. Сейчас отдохну немного. Созданная для тебя. Новый донесенный. Кстати, пошлите я вам покажу, как там, что у меня глазами. 80% на камере, поэтому надо быстрее. Топ. Я вам обещала показать в каком-нибудь из влоге, я вам показываю. В общем, как мы вошли вот в эту дверку. Теперь вот здесь у нас фотосессия. Угадайте, кто это? Нет, это не я. Это мой брат, а вот это я. Смотрите, какая я хорошенькая. В общем, вот здесь на место коробки у нас будет стоять диван первый. Вот здесь второй диван. Вот там у нас будет стоять стеллаж. Вот где сейчас пусто, вон там. Тут будет стеллаж. Тут будет у нас лежать котик. Няш. Здесь второе кресло, как я сказала. И вот тут у нас будет стоять телевизор большой навесной. И все. И тут у нас будет компьютерный столик у меня лично. А тут до сих пор у нас стоит стремянка, боже. Смотрите, какой няшечка. Няшечка, милашечка. Ой. Вообще, зайкой. А батарея лег, замерз. Няшка. Кстати, вот этот телевизор мы выкинем, скорее всего, потому что он очень старый и купим навесной. Тем более, что тут ничего нету, там стенка. Тут свет всегда у нас врублен. Ну, лично, когда я одна дома. Не знаю почему, но так легче. Боже, да что ж там у меня с легкими? Я уже не знаю. Вкусно. Мама заболела. Мама болеет сейчас, наверное, она меня и заразила. Поэтому... Мы все отпилили японский, поэтому я дома. На завтра китайский. В ВК сижу. О боже. 9:51. Да что ж-то за фигня? Вы слышите мой голос? Он как будто сел. Ой, все. Нет, не все. Ла-ла-ла-ла, все. Прорезался. Магическое шоу паролей и иллюзия дивана. Чего?
застрял. Новые серии 6 февраля с 18:00 на СТС. Я не буду говорить, кто мне это подарил в детском садике. Новый сезон с 6 Хоть и надпись начала стираться, но для меня это все как память к этому этого человека. Вот, товарищ милиционер, прихожу я после тренировки, а шкафчик пустой. Что, а вы где были? Ну, как, я на тренировке был. Я сначала 3 километра на дорожке прошел, потом километр в бассейне проплыл. Прихожу, еще нет. Ну вы смешной, а? 3 километра на дорожке пробежали, километр проплыли. Не хотите ведь еще, чтобы здесь были? В 4 километрах от места, да? Да, конечно. Ну вы смешной. Да вам обратно на 4 километра назад, там ваши вещи. Сейчас, вам повезло, у меня там сотрудник работает. Алло, Семенов. Да, ты на месте? Да? Сейчас мне, кстати, легче Посмотри, стало. вещи лежат, там кроссовки, Здесь уже не болит. Да, сумка там, костюм есть, да, ну, Правда или действие? Скачала я игру. дуй. Спасибо. Вот сразу. Интересно. Кстати, надо зайти в мою любимую игру Дракончики. Сейчас. Сейчас Геймлофт будет. Геймлофт. Легенды дракона. Почему меня вот так не фокусируется? Вообще, ну Бах. важные мышцы. А так он не хочет. Что, опять? С лестницы упал? Очень интересно. Игруля. Что, заметно, да? Да ладно. Заметно? Так у меня он в одноклассниках уже статус неделю висит. Качаю железо. Я уже на 163 дне. Сейчас постараюсь вам показать. Можно лучше. Вчерашка. А, На, щупай, давай. сейчас, простите. Давай, напрягай. Я напряг уже. О, не, ну что-то есть В твердое. общем, 163 день я получаю 100 тысяч. Давай, у меня Неплохо. тяжелая. Так, это убираем. Собираем денежки своих дракончиков. Маленький десятку. Собираем еду с фермы. Руки тоже поднимаю, у меня тяжелые руки. И со второго острова тоже мы собираем. Вообще на это реально подсел, просто энергетика. Я домой прихожу. Теперь делаем мультипосадку и тратим 120 тысяч. Так, что теперь? Я хочу завести какого-нибудь нового дракончика. Это будет... Я скрещу кексика. Вот такого вот и кексика. Штангу, вообще, как вижу штангу, сразу И... я беру. И скрещу пчелу. Такую вот пчелку. Выводиться будет минута всего. Ну да, сейчас. Обычно по 6 часов. Сейчас посмотрим, что у нас выйдет с этим дракончиком. Может, я его продам. Сейчас прокашляться вообще не могу. Мне бы сейчас чайку вот такого попить. Воду, есть вода, есть вода. Нет, это пиво. Пиво, жигулевское, Ну, оно же как вода. В общем, насыпаешь туда, короче, протеина, видишь, пошла. Маленькая кислая. Всё. И вот это спортивное питание, типа, видишь? Ну и да. Со старинки пивком разминать. Старенький. Пивком разминаться. Вот такой дракончик в маленьком окошечке. Вот видите? Вниз, вот так. Сначала шею разминаешь, вот так, вот так. Вот такое движение делаешь. 10 секунд осталось. У меня, по-моему, такой есть. Это плохо. Есть ватка, Блин, печально так. давай. на второй. Заходим. А, кажется, это какой-то новенький. Вот такое вот у меня яичко. Вообще на штангу. Штанга вообще очень коварная. Такой вот Очень. дракончик. Сейчас мы его... Вчера уронил штангу на себя. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Если бы не мышечный Кто это? Огонь. Кто это? Чё ты ухмыляешься? Чё? Ой, этого я продам. Продаем за 50 всего монеточек. Ну ничего страшного. Ого, какой дзян. Дзянь, день, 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 день. День, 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 день. Нет, этого я делать не буду. Я хочу копить по монетке и инкубатор просто расширить. Поэтому... Ой,
Ой, надо отдохнуть немножко. Ой, наелись, не напились. Или напились, я даже не знаю. Специально лег, чтобы показать вам, как это вставать без рук. Смотрите. Поэтому ладно, ребятушки, я буду с вами прощаться. И если вам понравилось это видео, то ставь пальчик вверх, подписывайся на канал. И всем пока-пока. Кстати, ребят, был комментарий один под, где я делала макияж и где я делала стрелки. По-моему, это предыдущее видео, ну, недавнее. Я там написала один комментарий, то что, о боже, не умеешь красить. Во-первых, это никакого не имеет отношения, как я крашусь. Я показываю просто макияж. И меня это так взбесило, знаете, кто как умеет краситься, и все. Господи, что тут такого? Я больше такие видео выпускать, скорее всего, не буду, потому что мне это как-то не понравилось. И я не понимаю, вот как бы этого комментария, ну и что не понравилось. Не умею, так не умею, я как бы не профессионал. И не училась в образовании вот, на визажиста. Мне еще 12 лет. И тем более я была в модельном агентстве, и ничего там, мне даже там никто ничего не сказал. В общем, ладно, ребятушки, хватит наезда, всем пока-пока.